Дорогие запорожцы, уважаемые земляки, последние часы и минуты отсчитывает уходящий 2014 год. Он выдался непростым, наполненным тревожными событиями и испытаниями. Но мы, запорожцы, мы все выдержим и все преодолеем. Я уверен, что в следующем году все нормализуется и запоросцы увидят позитивные сдвиги в социально-экономическом развитии нашей державы. От имени депутатского корпуса Запорожского областного совета примите поздравления с наступающим Новым годом и Рождеством Христовым. Я хочу пожелать вам, дорогие земляки, здоровья, благополучия, новых успехов, трудовых свершений, радости и семейного счастья. Пусть в следующем году сбудутся все ваши самые заветные мечты. Пусть 2015 год принесет для нашей родной Украины мир и грандиозные победы. С Новым годом! С Новым годом!